Здравствуйте, дорогие друзья, с вами Креатив. И сегодня э, Билья Долит Дома примет Билья Риол. Это последний матч. Э, ну, как бы вам сказать, это последний матч первого тура моей лиги. Так, и мячик у нас будет... Наш особенный. Первый. В общем, давайте начинать. Вентус стадионе. Так, я скачал обновление и теперь у нас судьи еще такие вот будут. Я просто там кинул бомжи. А я пока буду молчать, вы пока смотрите составы, схемы. друзья извините но просто фрапс у меня что-то как-то выключился и сейчас вы не знаю почему но банквис слушали, слушали вы или нет вы могли слушать такой как треск бумаги смывание воды это я не знаю тут глюк какой-то у меня на фрапсе и я не могу ничего с ним сделать но тем не менее так первый раз, первый раз я не знаю как эберт Рукавина, Эберт, Рукавина, Альвара Рубио, Перес, Альвара Рубио, Гонсалес Рубио, Рукавия, Рубио, Рукавия, Рубио, Гансалес, Перес, Бруно мяч он тут же его теряет. Это, кстати, капитан Бруно. Он... Эберт. Хуан Карлос. Мяч забирает после ужаснейшего прострела в штрафную площадь. Бруно на косту. Коста Канни. Эберт, Гуэра, Рукавина, Можно переводить, ну что это было такое? Там же был чувак один, стоял открытый. Можно было дать ему, он бы пробил бы и, скорее всего, забил бы. Руэда в подкате. Блин, извиняюсь, я Бывает, например, произнесу Руэда, а потом Руэда как-то. Ну вы уж меня извините. Просто я комментатор-то неопытный, мне всего-то сколько. 10? Ну почти 11. 11 с половиной ровно. Вот так вот. И через сколько? 10 вроде дней мне. 10 с половиной ровно. Хернандес. Если это мексиканец, то его можно назвать Чичерито, потому что если в Мексике есть такой обычай, если фамилия Хернандес, то ты... Значит, Чичерито. Получается так. Но иногда, это иногда так у некоторых фамилий. Я не знаю, вы знаете у Джавир... Джавиер Хернандеса, вот в Манчестере, который играет в сборную Мексики? Может быть, у него двойная фамилия, я не знаю, но. Я, мне кажется, у них такое обучение, потому что я в Мексику, то я так. Перейра. Рукавила. Перес. Неудачная передача. Бруно. Капитан, капитан. Бу, Кани. Идем. Ух, позор. Какой, по, какой позор. На ровном месте мяч потерял. Эберт. Дейберт. ну, в общем, без разницы. Пер, ух ты, позор какой! Ларсон, <coughs> Пена, Перес, Перес, Пена, Пена, Рукавина, Гонсалес. Перевод, но он не удается. Рена мяч принимает и тут живу теряет сам. Джаума Коста. Уже Рода. Эберт, рукавина. Кани, Эберт. Ну, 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 надо было бы сильнее делать, что там Бежать побыстрее ну, Близится, близится уже, конец. первого тайма и пока мы Лишь один удар видели, но ну, это и то был такой не удар, а ну удар-то был весьма такой интересный. Нам вратарь с ним очень легко справился, ну, потому что это был даже не удар, не знаю, как, будто как, как, на, как на весной удар. Потом такой он берется очень легко. Если бы голкипер э, был бы, например, в другом углу, да, прыгал, то ему было бы сложно поймать мяч, потому что он просто как будто под штангу, как, как сын штанги прилетел. летел. что за хуйня, поговорю? говорю. Короче, в общем, счет пока что, пока что 0-0. Вот, значит, вот, это Вилья Долит они, ну, то есть, вратарь сделал сейф, а Вилья, Вилья Реал, они вот как раз пробили таким вот неплохим новостным ударом, Ну, Но не они, а там с левого фланга и какой-то чувак, не помню, в общем. Давайте тогда продолжать. Ждем второго тайма. Перерыв. Вот, друзья, он начался начался э, у нас с вами второй тайм. И Гонсалес переводит на Берта. Может неплохая атака выйти. Гонсалес. Удар. И если бы не этот зловещий рикошет, то мяч непременно залетел бы в ворота. Но защитник сейчас просто спас. Просто спас. И Перейра тут же, но ну, тут трое и они намного быстрее, потому что, потому что защита доли, да, она не напрягается. Как бы я не видел таких прям моментов, чтобы надо было прям бежать, не знаю. Это первый раз, когда они догоняли, и все равно, что слиженки вышли рукавина. Рубио Гонсалес. Марио тут, конечно, справится. Вальенты. Пер, перес. Ларсон Гонсалес. Пена. Пена навешивает. Перес, можно было и пробить, конечно, но решение, ух, да, конечно. Вилья это пока что пытается, пытается, в том тайме очень сильно. Стара, ну, как бы не то что очень сильно, да, но они, они пытаются хотя бы продавить там оборону, вешают туда. И момент у них был чуть ли не на гол. Но защитник там, конечно, он вообще по случайности отбил. Просто надо было. Просто там чувак попал. Вот и все. И раз. Ларсон. Ларсон. Неплохо, но тут. Альвара Рубио. Перейра мяч перехватывает. И какой ужасный пас. Перейра. Да. Био. Перес. Защита Вильядулида, как только идет атака по даже вот как только мы их половину поля заходят, вот видите, сразу же мяч отнимают. Вот видите, сейчас можно было бы, если перевел бы, еще бы раз перевел на, ну, в штрафную, тогда можно было бы вполне пробить, и гол был бы стопроцентный. Если бы попал. Ну, Гомас на Бруно, Бруно. Бруно так вообще кто там? Он где-то. Он опорный, на Он опорный, наверное. Перейра. Гонсалес. Ларсон. Альваро Рубио. Рэд Гонсалес, Ларсон, Гонсалес, хороший перевод, и можно здесь, можно бежать, Гонсалес, надо сразу же бить, и вратарь, вратарь вытаскивает второй сейф его, ну этот удар был не такой уж и опасный, да, если бы защита бы не набежала бы, как стадо, не знаю, кого, да, ну там не стадо, там один или два вроде, да, Вратарь красавчик просто красавчик. Третий сейв его. Да, снова. Хуан Карлос. Один из лучших игроков второго тайма. Точнее, 70... с 78 по 80 минуту. Это лучший игрок. Потому что он сделал 3-4 сейва. Буэно, Буэна, Буэна. Надо сразу бить. Их, Хуан Карлос просто, просто вратарь. Просто, вот, если... Ну, пере... Их, да. ну, защита тоже старается помогать вратарю. И Юши, свеженький, Юши. Рукавина. Быстрее, конечно, он канит. И сейчас последние две-три атаки. Эберт. Мяч отбирают. У, это желтая. Нет, это все-таки. Нет. Это первый фол матч, поэтому Абит решил просто спокойно отреагировать. Ну да, он, конечно, штрафной, но ужасно. Ужасно желтое его реализовали. Дос Сантос. Ну, Дос Сантос, он свеженький. Ой, да. Кани. Можно и пробить вообще-то. Но, если вы это, друзья мои, называете ударом, то... Последняя атака, может быть. Пена, вот сейчас, вот если это, это атака, вот... Нет. Марио, Юши, Мой Гомес, Сейчас и забить. Штанга. Да будь ты... Да. Реал на посл... Виль... Реал на последних минутах, конечно. Да. Да. Подождите-ка. Вилья Долит. А, это Вилья Долит, кажется, Билли. Да вроде бы я не знаю, в общем это Бил и лучший игрок матча это Альваро Рубио. Он Карлос 6-0 получает. Да, ну это, конечно, несправедливо, но все равно. Друзья, если хотели видеть больше таких видео, ставьте большие пальцы вверх, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Ну, лайки это сам, что большой портфель. В общем, все равно ставьте лайки, пишите комментарии. Это очень-очень нужно нашему друзья каналу, потому что находится в полной жопе. И... В общем, всем вам удачи и пока.